Как правильно готовить салат мимоза? Салат мимоза идеально подойдет для вашего стола в любое время года, будь то обычная трапеза или праздничное застолье. Какой бы вариант рецепта салата мимозы вы не выбрали, все ингредиенты являются доступными и недорогими, что является одним из главных Преимуществ выбора этого блюда. Название блюда появилось из-за его схожести с весенним ярко-желтым цветком, поэтому его вид поможет привнести в ваш дом солнечное красочное настроение. Приготовить салат мимоза не составит труда, если время вам позволяет, то желательно все продукты перед приготовлением остудить в холодильнике до одинаковой температуры. Для начала рассмотрим традиционный рецепт салата. Как готовить салат мимоза? Традиционный рецепт. В любом из вариантов салата мимозы присутствуют рыбные консервы. Чтобы блюдо получилось вкусным, мы предлагаем взять сайру, горбушу, ставриду, тунца или печень трески, но с ней вкус получится немного другим, однако не менее аппетитным. Так что выбор за вами. Нам понадобятся рыбные консервы 1 банка, картофель 2 штата, морковь 2 шате, луковица 2 штата, яйца 4 штата, майонез, соль. Инструкции по приготовлению салата мимоза: отварить картофель, яйца и морковь, остудить их. Особое внимание стоит обратить на яйца, важно не переварить их, чтобы желток остался ярко-оранжевым для красоты нашего салата. Первый слой нашего салата – рыбные консервы. Слейте масло и избавьте консервы от всех косточек, чтобы масса была однородной. Разомните рыбу вилкой. Выкладываем ее в посуду, желательно, чтобы она была прозрачной, чтобы были видны разноцветные слои салата. Второй слой – это лук. Тут возникают некоторые разногласия в его обработке. Некоторые считают, что его следует просто мелко порезать и сразу добавлять в салат, другие, что его нужно обдать кипятком и оставить в воде на 7-10 минут, чтобы лишить горечи. Мы бы посоветовали слегка промариновать лук в уксусе. Это сделает его мягче и вкуснее, а также придаст легкой кислинки, особенно если в рецепте нет яблока. Не забывайте после каждого слоя делать сетку из майонеза. Следующим слоем будет картофель. Остуженный и потертый на мелкой терке картофель выкладываем на лук и поливаем майонезом. Теперь очередь яичного белка. Мелко натираем и делаем очередной слой. Очищаем отварную морковь, натираем на терке и добавляем на блюдо. Последний слой – яичный желток. Это единственный слой, который мы сверху не поливаем майонезом. Перед подачей на стол рецепт салата мимоза предусматривает несколько часов в холодильнике, тогда он настоится, хорошенько пропитается и станет еще вкуснее. Как готовится салат мимоза со сливочным маслом и сыром? Салат мимоза предусматривает еще одно традиционное приготовление. Необходимый набор продуктов: рыбные консервы 1 банка, яйца 6 шате, репчатый лук 3 штата, сливочное масло 100 грамм, твердый сыр 150 грамм, зелень. Итак, как готовить салат мимоза? Сливочное масло предварительно замораживается в холодильнике, чтобы его легче было натирать на терке. Методология приготовления аналогична предыдущему рецепту. Последовательность слоев: яичные белки, тертый сыр, размятая рыба, лук, часть измельченных яичных желтков, мелко прорезанная зелень. Сливочное масло на средней терке, и последними кладутся оставшиеся желтки для украшения. Популярным также является рецепт приготовления салата мимоза с яйцами, рисом, консервами, сливочным маслом и сыром. Интересное сочетание получается из рыбы, яблока, картошки, лука и яиц. Попробуйте, вам обязательно понравится. Как готовить салат мимоза? Традиционный рецепт. В любом из вариантов салата мимозы присутствуют рыбные консервы. Чтобы блюдо получилось вкусным, мы предлагаем взять сайру, горбушу, ставриду, тунца или печень трески, но с ней вкус получится немного другим, однако не менее аппетитным. Так что выбор за вами. Нам понадобятся рыбные консервы 1 банка, картофель 2 штата, морковь 2 шате, луковица 2 штата, яйца 4 штата, майонез, соль. Инструкции по приготовлению салата мимоза: отварить картофель, яйца и морковь, остудить их. Особое внимание стоит обратить на яйца, важно не переварить их, чтобы желток остался ярко-оранжевым для красоты нашего салата. Первый слой нашего салата – рыбные консервы. Слейте масло и избавьте консервы от всех косточек, чтобы масса была однородной.
Разомните рыбу вилкой. Выкладываем ее в посуду, желательно, чтобы она была прозрачной, чтобы были видны разноцветные слои салата. Второй слой – это лук. Тут возникают некоторые разногласия в его обработке. Некоторые считают, что его следует просто мелко порезать и сразу добавлять в салат, другие, что его нужно обдать кипятком и оставить в воде на 7-10 минут, чтобы лишить горечи. Мы бы посоветовали слегка промариновать лук в уксусе. Это сделает его мягче и вкуснее, а также придаст легкой кислинки, особенно если в рецепте нет яблока. Не забывайте после каждого слоя делать сетку из майонеза. Следующим слоем будет картофель. Остуженный и потертый на мелкой терке картофель выкладываем на лук и поливаем майонезом. Теперь очередь яичного белка. Мелко натираем и делаем очередной слой. Очищаем отварную морковь, натираем на терке и добавляем на блюдо. Последний слой – яичный желток. Это единственный слой, который мы сверху не поливаем майонезом. Перед подачей на стол рецепт салата мимоза предусматривает несколько часов в холодильнике, тогда он настоится, хорошенько пропитается и станет еще вкуснее. Как готовится салат мимоза со сливочным маслом и сыром? Салат мимоза предусматривает еще одно традиционное приготовление. Необходимый набор продуктов: рыбные консервы 1 банка, яйца 6 шатэ, репчатый лук 3 штата, сливочное масло 100 грамм, твердый сыр 150 грамм, зелень. Итак, как готовить салат мимоза? Сливочное масло предварительно замораживается в холодильнике, чтобы его легче было натирать на терке. Методология приготовления аналогична предыдущему рецепту. Последовательность слоев: яичные белки, тертый сыр, размятая рыба, лук, часть измельченных яичных желтков, мелко прорезанная зелень. Сливочное масло на средней терке и последними кладутся оставшиеся желтки для украшения. Популярным также является рецепт приготовления салата мимоза с яйцами, рисом, консервами, сливочным маслом и сыром. Интересное сочетание получается из рыбы, яблока, картошки, лука и яиц. Попробуйте, вам обязательно понравится.